Дома я сижу один, в теплоте, возле окна. Греет душу мне камин, стих пишу, мне не до сна. Тем хороших очень много, о чем можно написать. Я ж люблю писать про Бога, про друзей, отца и мать. И про дружбу, про любовь много есть красивых слов. Очень ценны чувства эти, знают все на белом свете. Есть про солнце и луну, про любимую страну, про красивую природу и про всех зверей породу. Про детей и внуков тоже очень я писать люблю, ведь они мне всех дороже, Господа за них молю. Посвящений есть немало тем, которых уже нет. За друзей, кого не стало, кто покинул белый свет. Появляются слова, дарующие теплоту. Я из них, как кружева, все свои стихи плету.